Отдельно хочется остановиться на теплообменнике. Зачем он здесь нужен? Теплообменник, он разделяет две системы. В данном случае открытую систему и закрытую систему. Топка у нас работает в открытой системе. Что это дает? Это самая главная защита от перегрева. То есть в открытой системе, если даже вода в топке закипит, то ничего страшного не случится. Горячая вода поднимется в бачок открытого типа и сольется лишняя вода в канализацию. С другой стороны поступает холодная вода из водопровода и пополняет вот здесь уровень воды в этом бачке. Там есть поплавок, который при определенном уровне закрывает подачу воды. То есть система абсолютно безопасна. Это не значит, что система не может закипеть в каком-то случае. Теоретически это может быть, но система никогда не взорвется, не оторвется труба, что очень важно. То есть данная система, еще раз повторюсь, абсолютно безопасна. Воздух подается из цокольного помещения вот по этой трубе, проходит через заслонку, которая либо открывает, увеличивает подачу, либо прикрывает, уменьшает подачу воздуха. И поэтому воздуховоду поступает в топку вот снизу. Вот мы перешли в котельную. Как таковой котельной в доме нет. Здесь будет лестница на второй этаж, и под лестницей будет расположено оборудование. Это оборудование будет потом закрыто такой стенкой. Что мы видим в котельной? В котельной мы видим теплоаккумулятор, который принимает на себя все тепло. Бойлер горячего водоснабжения. Насосные группы, которые работают на бойлер горячего водоснабжения, на радиаторы и на теплые полы. Солнечную насосную группу, ну и автоматику T-Smart, которая управляет всей системой отопления, в том числе и солнечной насосной группы. Не буду останавливаться на мелочах. Значит, как все происходит? Вот по этой трубе вода из теплообменника между топкой и котельной поступает в буферную емкость или в накопительную емкость. Сразу же она уходит на отопление в доме. То есть, если дом холодный, мы не должны ждать, пока прогреется теплоаккумулятор. А как только теплая вода поступила сверху теплоаккумулятора, автоматика дает сигнал, и насосы отопления включаются. Вот она пошла на насосные группы. Насос бойлера включается немножко позже, при более высокой температуре, потому что если дом остыл, то надо в первую очередь прогреть дом. Обратная линия на камин вот здесь. Значит, здесь тоже сделан уклон, и с уклоном труба идет в то помещение, то есть в гостиную, где расположен камин. Что мы здесь видим? Значит, здесь стоит горизонтальный клапан, то есть клапан беспружинный. Если работает насос, то теплоноситель идет вот по этому пути и направляется туда. Если вдруг насос вышел из строя, или отключили электроэнергию, ну и не завелся, допустим, генератор, в этом случае естественная циркуляция, клапан открывается, и за счет естественной циркуляции буфер продолжает греться, топка может продолжать гореть. Что касается солнечной системы, то, как я уже говорил, когда мы рассматривали схему, она сделана таким образом. Вот эти трубы идут на улице к солнечному коллектору. Дальше, что мы видим снизу? Из солнечного коллектора подача поступает либо на буферную емкость, на змеевик или теплообменник буферной емкости, либо вот эта труба уходит на бойлер. На обратке установлен трехходовый клапан,
который переключает поток теплоносителя либо на буфер, либо на бойлер. Решение о переключении принимает, опять же, вот, автоматика T-Smart на основании данных по бойлеру. То есть, если бойлер нагрелся до установленной температуры, то автоматика переключает на нагрев буфера солнечный коллектор. Ну и потом, опять же, эта энергия может использоваться либо, если это лето, то на нагрев буфера. Если это осень, весна или даже зима, солнечный день, то она может использоваться на отопление, на радиаторы и на теплые полы. Таким образом, при сильной солнечной активности после нагрева бойлера у нас не возникает опасности перегрева. Вся лишняя энергия сбрасывается на буфер, и потом она в вечернее ночное время тоже используется. Кроме того, если вы уехали в отпуск или просто куда-то уехали на несколько дней, там, на неделю, что может произойти? В этом случае расхода горячей воды нет, теплоаккумулятор потихоньку заряжается, ну, бойлер, естественно, нагрелся сразу же, теплоаккумулятор потихоньку заряжается и доходит до такой температуры аварийной, когда ему греться нельзя. В этом случае наша автоматика котельной, она включает потребителей, она включает насос бойлера. То есть бойлер начнет греться до более высокой температуры, а не до установленной, и начнутся греться радиаторы. Таким образом, дома станет жарко, но тем не менее система не закипит и не наступит стагнация вот этих солнечных коллекторов. Нам осталось посмотреть солнечные коллекторы, которые расположены на улице. Основной вопрос, который задают заказчики: можно ли отопить дом с помощью камина с водяным контуром, без дополнительного источника отопления? При правильном подборе мощности, при наличии теплоаккумулятора, конечно же, можно. Как показывает практика, уже не один сезон турбокамины эксплуатируются. Как показывает практика, камин при правильном подборе мощности надо топить вечером, где-то порядка 5-6 часов. Все остальное время суток, в зимнее время, имеется в виду, обогревается дом за счет теплоаккумулятора. Ну, в осенне-весеннее время, конечно, топить его надо не 5-6 часов, а меньше. Где-то порядка 2-3 часов. Этого достаточно. Спасибо за внимание.